Самый эффективный рецепт – это рецепты бабушек. Как легко, быстро избавиться от кашля и чтобы в горле не царапались кошки, это легко. С помощью жженого сахара. Многие знают этот рецепт, думаю, не открыл Америку, но для некоторых это будет полезно. Для этого нам понадобится сахар, ложка и теплая водичка в стакане. Разогрели сахар ложки, как показано на видео, и все. Добавили в воду, перемешали и выпили вот такую красивую карамельную водичку. Детям, взрослым, пожилым, всем можно. Пейте, выздоравливайте, будьте здоровы. За ложку не переживайте, с ней все в порядке. Подписывайся, поставь лайк.